再来关注车牌的话题哟，每一年接触到了有些吉祥数字，或是这888、168，亦或者特殊意涵的数字的车牌，都另外Казалось, ему нет дороги назад. А то, что жизнь свое диктует, пусть говорят. Петербург. Ну не знаю. У него что-то, то ли он телефон не заряжает, то ли что, у него что-то бабушка ругается все время абонент. Ой, мама, Юра. А что это такое было? Погоня? А? Погоня? Thank you.
Ёбаный в рот, блядь. Пидорас, сука, напугал, падла, блядь. Говорят, преступники, что заложили бомбы в разных городах Сиднея на взрывные устройства и настрел. Но вот следить за тем, что происходит в Австралии, ну, Тихо, бля. Нихуя. На 3 минуты позже пустить пассажирский поток. Почему-то никто этого не делает. Вот это несчастный город, в котором разбиты асфальты, вот такие ужасные светофоры. Спасибо вам большое. Вот вы снова вернулись, да. Оба, смотри. Сейчас еще выедет. Это что он так, зачем? Он начал выезжать, а его потащило. Надо аккуратнее. Видела? А здесь что они? Колесо отпало. По поводу продукта и Пиздец.